ломалась теслочка, Давайте у нас на возьмем 11 скорость. Щепа вот воткнем. А хотя ладно, просто вентилятор. И вин что робить? А вин сдует. Да. Сейчас мы покажем. Покажем. Так, тут у нас разбирается куча всего. И потом мы достаем. Так, Тесла 17-го года. Вот такой каталожный, может кому-то интересно будет. Так, ну, крутится. Но слабенько. Сейчас снимем и увидим, что тут под этим, на штоке. Так, сняли. Просто вытаскивается. Теперь мы можем увидеть, что оно тут Полючки немножко. Тут тоже полючка. Заряд по чисто моим проверим. Непонятно хера бора. Пыль. Сейчас хм. подключим и побачим Ключи, печку включили. Включим. И вентилятор врубай. Включим. Запрачивал. Ну сейчас тут сейчас с той стороны тоже смажему и, наверное, будет працювать. Mm -hmm. Нормально, короче. Цю. Короче, смазать право тут и на втулочке с другой стороны. Зараз попробую добраться. Это, до речи, на одиничке. Ледь-ледь крутится. И его типает трошки. Да, он запиняется. на единичке. Треба вы що что с другой стороны стулочка. Так, сняли крышечку, клипсики. І что мы почему бачим, мы бачимо ось тут залежи от щеток. Вот тут щетки есть у моторчика. Ой, так щетки есть у моторчика. Это походу залежи залежи И как раз, такие мотор. Залежи, залежи, залежи. Зараз мы почистим, помоем и спробуем еще раз. Так, врубай. Первый тест без смазки. О, это первый у нас, да? Первый, да. А давай больше включай. Ну, первый уже заработал, уже хорошо. О! Ну да, намного лучше. О, это одиннадцатый, да? Да, одиннадцатый супер а ну. первый делай ну прям ее уже не остановить на ну, ведь сейчас мы еще пшикнем вот вот. силиконовый Замазочки она вообще супер работала. Так, давай еще разочек одиннадцатый. Угу. Ну все, пушка. Ушко. вот и вся проблема с моторчиком все сбираем и наслаждаемся работоспособностью теста круто ставьте лайк так только что врубился ну ладно я держу крепко давай вот теперь работает вентилятор я бачу первая давай да ну теперь просю. 11 это. Давай, да, давай, давай, давай. О! А теперь работа способна тебя. Все, вырубай! Пока руки не отрубило. Хорошо, смазали.